погода, конечно, не лучшая, шторм. Потом-то 12 километров по Турции. Еще сюда я поехала со стопом. Ну, ветром, может, и неплохо. Ветра уже нет, вон такой вот дом тут есть. Вот это, конечно, ходить тут неудобно, тут уже, конечно, это дыра такая. Строительство тут тоже идет. Смотрю, по крайней мере, разрушение, сюда можно приехать. Я по следам дела Гуралия иду. Ну, конечно, он тут не ходил, понятно, он тут доехал. Я еще, наверное, не ходил тут. Но, по крайней мере, он знает, что такое береголетие. Это мужчина, который подводил, я говорю, на Калакеева взял. Говорит, а это, ну, это недалеко. С другой стороны поезд, он говорит, да. Это, знаете, береголетие на Калакееве, это было хорошо воспитанно. Я говорю, ну так я же, говорю, подготовилась к поездке. Тут одна дорога. Все в домике. И одна дорога. Все смотрят, что туристы не ездят, не приезжают. Так, ну, Белогородец у меня тут каждый знает. Тут цветет что-то. Так, была бы хорошая погода, будет все по-другому, возможно. Так, ладно, тут, в общем-то, можно и не снимать даже. Тут целый ряд домов. Ряды домов, где даются комнаты. Ну, вот какой-то зеленый домик. Мало. В зеленом доме тут даже можно послушать. Тут где-то зеленый домик и Гуралия. Можно даже сюда, наверное, как-то выйти. Тут домик, дверчик. Какой-то есть. Может, тот, может, не тот. А ну домик. Любой. Зеленый домик, еще зеленый домик. Там, там. Даже они зимой, наверное, не бесплатно можно подойти там. Переночевать просто. Беседку. Вот. Еще. Зеленый трехэтажный. Тут вообще такая угловая. Куда вот еще хорошо, и уже не будет. Поедет после. Да. Вот он строит. Тут даже можно крыша. Да, тут
упора. Этот домик он снимал. Я бы сюда, конечно, летом бы не приехала. У нас были лучше, а вот что пляж шикарный. Песочек, пляж вообще. Я прошла море красивое. Остается дом море. Ну, конечно, не у дороги тут. Я покажу вам коров. Вот корова одна, вот корова вторая. Но коз нет, а вот коровы есть. Прямо в дороге в Реголете. Третья корова еще есть. Корова. Ладно, поеду я отсюда. То есть, тут такая узловая, как бы, место такое узловое. Я туда еще когда-нибудь, может быть, заеду. В следующий раз, когда буду в Грузии. Потому что тут поворот хороший. Это если на Батуми. Реголете. Сейчас дорога на путь, тут все снимаю больше. На палку осталось.